Добрый день, уважаемые коллеги. Самый частый вопрос, который звучал у журналистов и в Киеве, и везде первое. Почему же фонда? Почему такая карманы небесная свалилась именно Житомирян. Да просто потому что мы были первые, и наш проект был действительно самым лучшим, самым объективным и самым прозрачным. 8 тысяч проектов было вынесено на рассмотрение фонда FIP. Фонд сероевропейского партнерства именно проект Житомира стал первым, который получил э, такую грандовую поддержку. Почему грант, который составляет 50% от объема кредита? Да, да, даже сам директор фонда, который был на презентации, сам не понимает, как это так он так расщедрился и дал эти 50%. Почему? Потому что больше 20% никто никогда не получал. То есть действительно 50% это уникальный случай, уникальная возможность получить такие грандовые деньги, такую грандовую поддержку. Э, все масс-медиа, вся информация, я почитал интернет, такое чувство, что все думают, что уже сюда пришли мешки денег. Мешков денег не будет. Деньги мы с Владимиром Михайловичем с городом двигать не будем. Почему? Потому что деньги к нам поступать не будут. По итогам тендера, первое, тот подрядчик или тот исполнитель услуг, который выиграет тендер, это однозначно будет грант европейского уровня, потому что тендер на случай жесткий, очень серьезный. Вот не то, что получает деньги, он носит 10% аванса, за гарантийное выполнение тендерных условий. Если он через месяц не поступает к выполнению этих условий, 10% переходит на счет банка. То есть это колоссальные деньги. Он платит сам деньги, потом выполняет полностью тендер условия, только после этого банк напрямую по актам выполненных работ, которые проверены нами, которые проверены муниципальной властью, потому что муниципальная власть это сторона гарантии, которая проверена экспертами, которые выиграют тоже в свою очередь тендер, эти эксперты подписывают документы, и по после этого деньги перечисляются в подрядчик. Поэтому, на самом деле, в житомире денег не будет, будет экономия колоссальная. Средств наших с вами потребителей, житомирян, каждого из нас здесь сидящего, те деньги, которые мы платим за услуги теплопостачания. То есть порядка 30% реальной экономии по энергоносителю. После первого года реконструкции, после введения координационных установок, мы экономим 16% общего объеме потребления. Реально, на самом деле, больше. Почему? Потому что э, мы считали только электрическую энергию, на самом деле, у нас выделяется побочная, в таком же объеме тепловая энергия. То есть, фактически, за три года, э, когда мы начнем выплачивать кредит, мы уже 50% кредита от объема в энергосбережении. И последующие полтора года, этот кредит будет полностью, 45 полностью куплен. То есть, сверхвыгодные, сверх... Это я не говорю даже о грандовых деньгах, именно о кредитных средствах. Кредит окупается максимум за 5 лет. При той экономике, которая есть. Мы слишком плохо себя как Мы, в слишком в плохом состоянии, поэтому любая копейка дает 3 рубля дохода на вложенные рубль. То есть это очень выгодно вкладывают нам. Это, это не наше мнение, это мнение европейских экспертов, что мы в среднем Украина по официальным данным потребляет в три раза больше среднеевропейского требования по энергоносителям. На самом деле 5-5,5 раз. Мы сжигаем больше топлива, мы сжигаем больше диозаболяемых ресурсов, именно газа и нефти, чем среднеевропейское государство. Возникает вопрос, а почему именно в житобе должны вкладываться такие деньги? Вопрос очень простой. Произошел не дай Боже, чтобы повторилась трагедия Чернобыля. Она затронула и Беларусь, и всю Европу, и все европейское, и российское, ну, все европейское сообщество. То же самое. Те тысячи тонн, которые вы выбрасываете уже вы тонн 270 тысяч тонн в год. Выбросы не, не, не активных, но любых твердых выбросов 270 тысяч тонн в год наше предприятие выбрасывает. Представьте, это то, что ложится на плечи нам с вами, то, что мы дышим, и то, что, то за что будут расплачиваться наши дети. Если мы говорим о 30-40% уменьшении потребления топлива и значительном уменьшении выброса за счет альтернативного биотоплива, это, естественно, экология города, экология Европы. Поэтому рандовые деньги так и расходуются на чтобы уменьшить именно загрязнение, уменьшить увеличить тренировочное движение, потому что все, мы еще, может, не понимаем, может, Россия не понимает, может, Украина не понимает, но ресурсы ни нефти, ни газа, они не безграничны. Конечно, мы с вами -то, через 300 лет, через 200 лет мы перейдем на фермерское хозяйство, что произвел, кто употребил. Не будет нефти в таком объеме, не будет газа в таком объеме, поэтому все это прекрасно понимают. На что направлено деньги гранда, на что направлено деньги кредиты? Два основных блока. Компания Свента шведская, которая проводила, они прекрасно знают, это северная страна, они прекрасно знают, сколько они разбережены. Основное это альтернативные виды топлива, то есть это генерация, которая вырабатывает тепло или электроэнергию для ну, фактически 80% нашей электроэнергии закрываем полностью. Второе, это грандовые деньги, это альтернативные котлы 8 мегаватт, К8 и Карасышевская 3. Это 5 миллионов на сети. 42 года в среднем у нас назад ложились на капитальные сети города Житомир. Это подача ЖИКО, это улица Пушкинская, это 1 мая. Ну, по всем нормам европейского законодательства 10 лет газовое, и как газовая котельная и тепловая обязаны быть заменены. У нас уже 42 года. Уже три раза превысили норму эксплуатации, допустимую норму эксплуатации. Поэтому 5 миллионов евро будут затрачены на сети. Весь центр города будет поменен на энергоэффективные, защищенные сеть. Далее, три котельных старых. Не все, может быть получится не 3, а 5, если мы сэкономим средства. Но три котельных, то есть 27 котлов таких. Все очень известные котловые неисту, которые уже дореволюционные, они будут поменены на 27 котлов будут поменены на современные, ультрасовременные оборудование. И плюс ИТП. 30% тепловой энергии мы теряем в домах. Поэтому 34 ТП, ну так получается, 34 ТП за грандовые деньги, 34 ТП за кредитные деньги будут, то 72 дома будут, сколько, 68 домов будут иметь индивидуальный тепловой качество, это подача, это электроника управления, это, естественно, экономия теплоносителя. Вот такой основной проект.